Селям алейкум, добрый вечер. В прямом эфире АТР, программа «Бугун» сегодня. И сегодня он у меня совершенно необыкновенный гость. Я страшно рад, что он буквально на пару дней, на несколько дней прилетел из Израиля в Украину. И, естественно, сразу к нам в студию я, наверное, уже достаточно подсказал, потому что зрители АТР очень хорошо знают Бориса Бреля. Привет, Борис. Салям алейкум. Ух ты, какой хороший. Да. Боря, правда, очень хороший. Вот. И конечно, мы всегда говорим с тобой на темы. Нет бы стихи почитать. Там, знаешь, что-то такое на позитивчике. А приходится говорить по коронавирусу. Эта тема не утихает уже, кстати, сколько? Это полтора года. Ну, кроме как Китай, март 2020 года. Ну, уже скоро будем отмечать полтора года, да? Да. И давай начнем с общего такого. Вот что за эти полтора года произошло? Как ты нарисуешь вот эту временную линию, взлеты, посадки, что нас ждет дальше? Вообще мир, он очень сильно изменился на самом деле. Пандемия, это, как можно сказать, мировая война очень большая. Несмотря на то, что сам враг не такой видимый. Видимы только последствия. Зато он вездесущий. Да, что вездесущий, и последствия везде. Ни одна страна мира не избежала этого. Слушай, а Северная Корея избежала? Нет, конечно. Ну, хотя, с одной стороны, возможно, у них же они же закрытые очень. Не возвращались. Они, кстати, не пускали Северной Кореи. Корея не пускала обратно своих даже граждан. Ну, может быть, это единственная страна. И, может быть, это единственный плюс этого страшного. Да, или в резервацию закрывали, когда приезжали, и все. Ну, у них могут и утилизировать, в принципе. Так. Заехал. Да, заехал, и все, и в печку. Продолжай, пожалуйста. Вот. Очень большие продвижения в плане вакцинации, прорыв громадный. То, что продвинет медицину вперед, это такой скачок. Было когда-то иммунологическое лечение в онкологии, биологическое, а сейчас это скачок, который может исправить много болезней. Время, это вопрос времени. Год, два, три будут вакцины от астмы, вакцины от многих видов. Серьезно? Да, сейчас на разработку. Да. Это очень большой скачок для науки, на самом деле. Это очень большое горе для людей. И если посмотреть, мир разделился же вообще на две части. Слава богу, что разумных людей большинство. Но эти споры, крики, во-вторых, 7 миллиардов эпидемиологов и инфекционистов, это какое образование за это время? Вот. Медицина очень сильно, это толчок очень для медицины, в то же время и финансовый тоже, потому что все эти разработки привели к скачку фармкомпаний. Но это был госзаказ изначально, да? Не думаю. Нет? Не думаю. Но платят же для граждан-то практически во всех странах это бесплатно. Закупает-то. В итоге все равно государство оплачивает эти разработки. Однозначно. Но акции. Сначала изначально это акции. Это продажа акций и продажа самого продукта. Но государству выгоднее купить вакцину, чем оплачивать лечение человека. Вакцина сколько стоит? Если да, $15. Но это несравнимо $1000 в порядке. Да. Госпитализации и день в реанимации. Ну, то есть это... И так каждый день, и 2 месяца. Представляешь, человек лежит 2 месяца, сколько это? Сотни тысяч долларов. Можно весь Киев вакцинировать. Угу. Поэтому... Ну, цена страшная, конечно. И у тебя погибли люди, твои знакомые. У меня отца не стало, дяди родного, самого близкого моего не стало. Вот. И он скончался, к сожалению, в оккупированном Крыму, где сейчас ситуация просто страшная. Ну, там, например, говорят, что там больше, вот нет, там точно больше ежедневно зараженных, чем во всей остальной Украине. Ты можешь себе представить? Ну, конечно. Территории. Да. Большой проход населения, заражаемости, все там люди летают из зараженных участков, заражают там на месте, прилетают туда зараженными, конечно, поэтому... Слушай, много споров, разговоров было вокруг спутника. В итоге никто им, кроме Аргентины, не воспользовался, по-моему, на Западе практически. Не знаю, там насчет Киргизии и Казахстана. Но это правда, судя по вот этой новой волне, которая до Украины еще не дошла, вот этого штамма Дельта, да, индийского. То есть против штамма Дельта вот эта вакцина, по крайней мере, точно никак не работает. Можно ли такой вывод сделать или нет? Не, пока я бы не делал такой вывод. Ты никогда не знаешь, сколько... Для того, чтобы делать любой вывод, нужна честность информации. Когда честности информации нет, то можно только предполагать, сколько купленных сертификатов, кому на самом деле поставили вакцину, кому в воду вкололи. Кому... там же ухищряются люди до такой степени. Да, конечно. И, соответственно, там может привито всего 2. Не могу сказать. Поэтому... То есть связано ли это с вакцинацией, вообще непонятно? Вообще непонятно. Смотреть, то же самое, если мы берем китайскую вакцину. Мы не можем сказать четкие параметры. Почему? Потому что данные мы получаем из Китая.
А какие мы данные из Китая получаем? Смотри, но вот я, например, и многие киевляне, сейчас пошел Pfizer, Moderna пошла, да. А я, как только появился Коронавак, я им две прививки сделал. Ты абсолютно верно сделал. Когда меня спрашивают, чем можно вакцинироваться, я говорю, вот смотрите, Pfizer через неделю или Коронавак сегодня, ставьте Коронавак сегодня. Потому что неизвестные люди, а есть эта неделя в этот момент. Вот именно. То есть, чем быстрее, тем лучше. И это не только ты обезопасиваешь себя, ты обезопасиваешь мир. Ты обезопасиваешь вот эти репликации вируса, мутации вируса через заражение. Я хочу напомнить нашим зрителям, что у нас телефон в студии вообще-то работает. Можете звонить и по вайберу, по телефону, задавать вопросы Борису Брилю. Я продолжу его допрашивать про коронавирус. Немножко хаотические вопросы в том плане, что хочется все осветить. Вот, по Крыму хочу вернуться. Вот люди заставляют делать спутник, да. Заболеваемость такая, что этот гауляйтер уже говорит, что он может закрыть курортный сезон, да. То есть там заболеваемость катастрофическая просто. Может быть, больше, чем в Москве. Думаю, и больше думаешь? Да, конечно. Да. Все съезжают. Конечно, там, это просто одище, да. Мне, в общем, все равно на оккупантов, но там наши граждане заражаются, и не по своей вине. И вот заставили их сделать спутник, да. Сейчас мы добиваемся того, там бюрократия пока еще так, не позволяет это сделать быстро, чтобы делали прививки Pfizer на админ-границе, да, где чтобы гражданин Украины мог выехать и провакцинироваться нормальной, признанной европейской вакциной, да. Ведь спутник — это еще и гарантия, что ты никуда не поедешь. Во многие страны, да. Вот если тебе уже сделали укол спутником, вот ты получил эти 2 дозы, можно ли потом Pfizer или Moderna? Можно, никаких проблем в этом нету, потому что есть исследования, если смотреть по структуре спутника и структуре AstraZeneca, то, что заявлено, то они почти одинаковые, идентичны. Там аденовирус шимпанзе в AstraZeneca, а там человеческий аденовирус. Вот. И есть, да, исследования, что после Астры колят Pfizer. Исследования честные, да, хорошие результаты. Поэтому... А после спутника? Мы не будем получать данные. Знаешь, люди почему, допустим, не хотят вакцинироваться или не доверяют? Потому что нету данных. Ты знаешь, сколько больных? Не знаю. Я тоже не знаю. Никто не знает. Ну, давай про Россию не будем. Я просто хочу сказать, что это мы действительно не узнаем, да? Да, это честность, открытость информации, которым... У тебя ее нету, ни у кого ее нету. Ну вот смотри, в Украине уже появились все вакцины, кроме той, о которой мы не будем говорить больше, да? У нас уже тоже общество разделилось, я по Фейсбуку вижу такие касты. А я вакцинировался Pfizer, а я вот этой вот модели, а я такой китайской вакциной вакцинировался. Это как любители пива. Я люблю фильтрованное, а я не фильтрованное. А я стою у ларька, и вот это дешевое, крепленое. Квас. Квас это совсем уже дно. Но с алкашами такой, знаешь, низшая касса. А как на самом деле выглядит? Да не, он дает хороший результат. Есть страны, в которые вакцинировались вакциной китайской, и абсолютно все нормально. Поэтому не надо переживать. Бегите как можно раньше. Потому что Украину дельта-штамм накроет. Вот, когда? Я думаю, это будет осень. Дети вернутся в школы, будет больше передача. После того, как больше передачи, больше людей заразится. Мое предположение — это октябрь. То есть, но вот эти вакцины, я видел данные по Pfizer и по Модерне, по Коронаваку не знаю, что они точно защищают от дельты. От этого. Значит, вчера последнее исследование, после Pfizer альфа-штамм защищают на 93,9%, а от дельта на 73,7%. Вчера в British Journal of Medicine. О, интересно. Да, это хорошая защита. Хорошая защита. А AstraZeneca, Moderna, она идентична Pfizer. И AstraZeneca защищает от альфа 91% и от дельта 68%. Это тоже хорошие, приблизительно те же самые цифры. Коронавак, данные в Китае. Как в Китае, ты говоришь, вот я вакцинировался. Да, но по тебе никто статистику не собирает. Черт побери. В каких-то странах же еще ее применяют. Не, они нормально. Они в Эмиратах, допустим, когда вакцинировались китайской вакциной, граждане Эмират, потому что мы не берем людей, которые прилетают, улетают, Пакистан и так далее, нормальные результаты. Потому что среди граждан именно Эмират, которые там живут, заболеваемость, хотя, говорят, рост среди туристов, а не среди... Смотри, а почему же тогда до сих пор Евросоюз не признал вот эту китайскую вакцину наравне с Pfizer? Это что, это такая дискриминация китайцев? Есть два момента. Во-первых, изготовление самого коронавака. Это типа мертвая вакцина. Нигде в мире такую вакцину не производят. Почему? Потому что это такое
немножечко бомба такая биологическая. Это такой большой, скажем, кастрюля, там большое количество вируса, и он там убивается. И если вдруг происходит на этом заводе какая-то катастрофа, то ближайшим районам совсем плохо. Поэтому изначально в Европе и Америке такие вакцины невозможны. Их нельзя производить там. Их нельзя производить. Но результат нормальный. Но результат надо тоже подавать правильно. А кто дает на рецензирование, это результаты. Они будут, но позже с тех стран, куда поставили китайскую вакцину. И тогда, может, ВОЗ признает. И тогда, да, потому что неважно, что ты можешь продавать красный флажок, если даже махать им, если он докажет, что нету заражаемости от этого махания. Смотри, тут наши олимпийцы на открытии Олимпиады отличились не все должным образом, потому что некоторые шли, фотографировали, мне аж грустно стало. Я вспомнил этот вагон метро, где в разгар эпидемии маски под носом, и они идут маски под носом. Ну ладно, не буду как бы придираться, но плохой пример. И я все больше вижу в кафе уже никто, да, ну, в кафе понятно, там, ладно, сидят они за столиками. В магазинах уже половину масок не носят, ну, еще в некоторых, многих где-то уже не следят. Ну, как-то подрасслабились мы. А вот эта третья волна, то, что как бы у нас от рейха забора нет. И, в принципе, люди могут проникать, автобусы ездят. Вот автобус Кишинев-Москва я недавно видел, да, через Киев есть. Эти люди тоже выходят, это люди как-то, то есть передача возможна. Ты говоришь осень, да? Я думаю, осень. Вот, но надо, то есть нам до осени нужно сейчас просто всем бежать, вот кто в территории Украины находится, и максимально прививаться, да, чтобы не допустить. А если мы привьемся, на какой процент? Тогда вот какой процент людей должен привиться, и чтобы мы избежали? 70. Ну, это практически нереально. В Израиле же сейчас везде дельта почти, ну, то есть там 90%, 95%. Это дельта-вирус. Ну, и в Польше, говорят, половину случаев дельта. Да, но там же нету катастрофы в Польше. То есть и в Израиле мы имеем 80 тяжелобольных. Допустим, сегодня, точнее вчера, ушел заммэра одного из городов Хайфы, пригорода Хайфы. Он был не вакцинирован. Почему он не вакцинировался? 67 лет. Потому что у него были тяжелые аллергии и он побоялся. Тяжелая аллергия на какие-то другие препараты не является противопоказанием. Это просто нужно под контролем в медицинском учреждении, под контролем быть готовым, что такое-то произойдет, и идти вакцинироваться. Потому что, в первую очередь, это опасно, сам вирус опасен для больных людей, пожилых людей и так далее. И чем больше, как сказал, вакцинировать, тем меньше будет передач. Да, вакцинированный человек может заболеть. Да, он может быть переносчиком, но гораздо короче промежуток времени и гораздо в меньшее количество вируса он может из себя выдавать. Смотри, сейчас, вот, на мой взгляд, в Украине такая ситуация, было много криков, споров и так далее, а сейчас понятно, что вакцины полно, что она уже в каждом, извини, в амбулатории, в деревенской есть, в сельской, я прошу прощения, деревни это в России, здесь деревень нет в Украине. Вот, значит, в Киеве просто идешь, и за 15 минут ты привитый. Через 3-4 недели пришел, и вторая доза. То есть вообще проблем. Организовано блестяще. Вот я смотрел просто, тебя берет волонтер, тебя ведут, значит, там тебе берут эти показания с тебя, все данные, все данные с компьютера. То есть работает замечательно эта система сейчас, вот в данный момент. И я призываю всех, кто меня смотрит, максимально вакцинироваться до сентября, когда сейчас все в разъездах. Сейчас вот в Одессе сейчас говорят, ну, понимаешь, да? Тоже. Будет сейчас вспышка. На самом деле, тут я тебе хочу сказать, что за Украину берет гордость за то, что насколько люди, знаешь, я тебе хочу сказать, свободные люди, они умеют думать и принимать решения. И здесь антивакционной политики вот такой, точнее, настроения, они минимальны. А тебе есть с чем сравнить? Да. Ну, постсоветские страны, постсоветское пространство, какие только оскорбления ты не слышишь, что ты за вакцинацию, ты продажный, это. Серьезно? Это тебе пишут в Инстаграме, в Ютубе, везде? Серьезно? Не знаешь, сколько, да. С Украины чаще всего вопрос, какой вакциной вакцинироваться. Ну, практика. Это да. правильно. Я тебе честно говорю, мне радостно за то, что стоят очереди на вакцинацию. И это означает, что на самом деле, я тебе честно говорю, только свободный человек может думать. Ты возьми страны, куда пошли люди вакцинироваться. Это страны, где люди думают. Они умеют думать. Ну, хорошо, такой комплимент от гражданина Израиля услышать мне, например, приятно. Но да, несмотря на то, что есть ковид-диссиденты у нас, к сожалению, но их все меньше и меньше, и они точно маргиналы в публичном поле. То есть у нас нет популярных ковид-диссидентов. Но только покрутить у виска можем сказать, а нормальный человек идет вакцинуется. Сейчас уже везде. Pfizer есть. 2 миллиона доз, по-моему, завезли. Модерна, там, ну, все, что хочешь. Вот просто потратьте там 2 часа своего времени в течение месяца и живите спокойно, и детей в школу спокойно
спокойно отвозите. Тут, да? кстати, вот сейчас министр здравоохранения Лешко, да, он очень, если честно, грамотно ведет, очень грамотно в данной ситуации он себя ведет. И по поводу ограничений, которые он хочет постепенно, если что, внести, и активно именно... Он же инициировал активную прям вакцинацию. Возможно, это не он привез вакцины, но как он это сделал, что в любом углу можно это сделать. Да. Это очень важно. Нет, понимаешь, вакцину можно и профукать, если ты ничего не сделал. Да. А вот в нашем центре киевском, да, вот этой вакцинации, куда поначалу действительно стояли очереди, он работал по субботам и воскресеньям, сейчас он работает каждый день с 8 до 18 часов. Огромное помещение, где Евровидение было вот в том комплексе. Я еще раз повторяю, просто идеально. Ну, вообще, просто идеально. Я такое только на картинках мог в Израиле, там, в Америке себе представить. Молодцы, молодцы. Вот. И вот я думаю, что я надеюсь, что у нас все-таки вот эта третья волна не так накроет, как до этого. Потому что все-таки большинство нормальных людей уже сделают себе эту вакцину, где бы они ни жили. Я знаю, в селах, на Западной Украине переводят, на Луганщине, там, ну, везде. Везде сейчас возможность есть, зависит только от желания. Вот. А что в Израиле? Вы совсем уже как бы расслабили? Вот, да, но про расслабуху, про вот эти маски спущенные и так далее. Что в Израиле? 2,5 месяца не носили маски вообще. Сейчас рекомендация носить маски, потому что идет рост больных. Опять же, рост не больных, а положительно ПЦР-тестированных. На сегодняшний день 1200 человек, ну, до единицы. Это может быть повторное заражение? Большая часть это 50% вакцинированных, 50% невакцинированных. На 60% страна, 62% вакцинирована полностью. В основном это пожилое население и взрослое население. Из тех, которые не вакцинированы, больные именно, которые с симптоматикой, они идентичны тем, которые вакцинированы, но пожилого возраста. Что это означает? Что вакцина в реале работает. Еще один примечательный факт. На Израиле в 40 раз чаще повторное заражение после вакцинации, чем после того, как человек переболел. Что это на сегодняшний день? Это было буквально неделю назад. Что это можно сказать? Ничего нельзя пока что сказать, потому что сначала будет сделана выборка. Надо не забывать, что не вакцинированные это молодые, а вакцинированные это пожилые. Поэтому в Израиле недостаточно населения, чтобы сказать, что это означает. Слушай, а почему вас не вакцинировали всем? Мне кажется, возможность была у вас. У нас вакцинируют, у нас сейчас ждут 2 недели, чтобы... У нас нехватка вакцины сейчас. Мы свою вакцину передали Австралии, а ждем, через 2 недели придет вакцина опять Pfizer детям с 12 до 16 лет. Вот, все-таки детям только эта вакцина пока рекомендована. Ну, она прошла полный этап исследований по безопасности и эффективности. Поэтому... Но у нас пока... у нас, значит, тоже можно будет детям до 12 лет прививаться. Я знаю одну вещь, что у вас спрашивают меня постоянно. Да. Можно мне 16-летнего там ребенка своего привить? Я говорю, вы действуете в соответствии с Минздравом, но это на самом деле радует. Я тебе говорю, то есть люди думают, вот честно, как бальзам на душу. Какие мы хорошие, видишь? Да. Вот. Хотел сказать, все хорошие, но вакцины все переносят по-разному. Вот, например, я пришел, укололся и ничего. Ну, я не знаю, может быть, у меня температура поднялась на пару градусов выше 37. Может быть. Но я этого так настолько не заметил, что я даже мерить. То есть изменений сознания не было жара, я даже не стал ничего. И вторая вакцина, по-моему, вообще не заметил совсем. Вторая доза. Опыт других людей. Мой друг Pfizer буквально 2 недели назад, даже неделю. Значит, и его день колбасило 39. Как катком проехали. Как катком просто, да. Он мокрый весь, но на следующее утро он в порядке. Да? И третий. Вот писала коллега-журналистка по Модерне, по-моему, что очень тяжело она ее перенесла. Но в итоге, конечно, выжила. День, 2, 3. Тяжело, плохо. Люди говорят, я бы сомневалась, ставить или не ставить. Просто не понимают, как бы они болели. Это раз. Второе, мне тоже. Я первую прививку пронес нормально. Единственное, что рука болела неделю. Плечо. Вот, попали просто в нерв или что? Нет, потому что это местная воспалительная реакция. Нормально. А вот после второй, буквально через 3 часа, такое ощущение, что на меня бетонную плиту положили. Я пошел, заснул, на утро проснулся. Как и говорят, поехал на работу. По-разному. И этого не надо бояться. Это норма. Это не побочные реакции вакцины. Это просто такое состояние реакции организма. Да. Побочных реакций минимально. Когда рассказывают страшилки про тромбы, про смерти, это реально страшилки. Кстати, интересно, вот, знаешь, я все-таки думаю, что антивакционная вот эта политика, она как-то проплачивается.
А кто? Вот давай, я тоже об этом задумывался, потому что она настолько агрессивная и массовая. Ну, дураков, в принципе, много, но а кто может это? Дурак не может делать кино грамотно, такие вот постановки, рассказы. Почему? Он Меньшов делал. Ну вот, тебе сказать, но массово, допустим, что настолько... Не знаю, мне кажется, для чего, не знаю. Возможно, это конкуренты по вакцинам друг друга так долбят. Не понимаю, для чего. Нету объяснения, честно, нет. Что... Хотел спросить, немножко отойти от темы, но, тем не менее, кстати, она связана, эта тема. Вот последствия, да. Кто-то, ну, почти все уже знакомые переболели, на самом деле. Это же... я думаю, что большинство переболело уже, так по ощущениям, по моим. Ну, может быть, я в городе живу, поэтому, может быть, в селах меньше, да, в маленьких городах. Побочки у всех разные. У кого-то ничего вообще. У кого-то там с дыханием проблемы, у кого-то такие-сякие. У меня сон очень плохой, да, и я кое-какие препараты применяю, да, вот. Но... это помогает, конечно, но вот говорят, что медицинский каннабис в таких случаях помогает, да, например. А недавно у нас, причем есть не только же там вот эти сигаретки, а есть такие электронные приборчики, да, как электронная сигарета. Это с жидкостью, которая может человек больной, ну, я уж не говорю про страшные боли при онкозаболеваниях, но вот рекомендовано мне вот, например, это... Каннабиоид. Каннабиоид, да. Чтобы сон восстановить вот от и до, на 8 часов, вот это стандартный. И наш парламент прекрасный в популистском порыве, а может быть, не знаю, я закон не читал, но проваливает голосование по медицинскому каннабису, хотя все вот разумные люди, но я просто ни одного не видел в Фейсбуке. В Фейсбуке все за. Как бы, и это не наркоманы, да, а просто люди с головой. Я тебе скажу, я явный противник наркомании. И наркотиков вообще в любом его проявлении. Вот прям ярый. При том, что на работе каждый день я даю опиоиды, кетамины и в том числе и каннабиоиды. Теперь, каннабис медицинский, когда человеку не просто, чтобы его, извиняюсь, вставило, да, а для каких-то целей это очень хорошее лекарство. Им лечит много неврологических расстройств, много психических расстройств, посттравматические стрессовые расстройства. Вообще страна, в которой идет военные действия, не разрешать каннабис, это вообще, можно сказать, преступление. Ну почему? Ну, интересно. Ну, люди возвращаются с АТО, они возвращаются травмированные. Это с травматическими расстройствами, это поломанные определенные, многие, ну, тяжелые, ты же знаешь, гораздо лучше меня. И такие ПТСР есть, смотришь, красавец, умница, молодой, талантливый, и совершенно вот, ну, расшатанная нервная система. А хороший каннабис в Израиле солдатам, мы тоже живем постоянно в войне, солдатам, которые прошли тяжелые какие-то травмы, инвалидность и психические травмы, приносятся домой, аптеки, дается специальная анаша, при том, что она специально выращена. Не вся анаша, она подходит как медицинская, она должна быть качественная, это определенное выращивание, это не в поле, а это целые теплицы, она так вот выращивается. Вообще, кстати, самое лучшее так, для техники выращивания это в контейнерах. Их выращивает канадская фирма, очень самая большая, она выращивает в контейнерах. Знаешь, почему в контейнерах? Чтобы туда не попала пчела, чтобы она не опылила, там опыление искусственное. Да, то есть это целая лаборатория. Нельзя это просто вот так на воздухе, это не то. То есть должен быть медицинский аспект, этого очень важно. И это очень хорошее лекарство, нас выписывают это врачи, онкологическим, как ты сказал. Но тут трагикомедия в данной ситуации. В Украине можно в аптеке купить все. Кстати, да, антибиотики. То есть, в принципе, человек может совершить самоубийство, зайдя в нашу аптеку, да, наверное, 100 способами. Да, просто. Разное количество препаратов набрать. Единственное, что не может позволить себе украинский пациент, это, к сожалению, онкологические в основной массе, это купить то, что ему нужно для снятия боли, там, опиоиды. Это целые круги ада. Пока выпишут, пока дадут, пока это, человек уже уйдет на тот свет. Причем сейчас же так легко все документировать. Есть программы, как вот ДИА, например, да, можно каждую эту дозу отслеживать. И причем, когда это будет официально, и большинство людей начнет это просто, ну, по показаниям лицензированных врачей, да, этот рынок-то, и пойдут и деньги в госбюджет. Сейчас любая покупка каннабиоида, это ты спонсируешь, ну, грубо говоря, мафию.
Да. Криминал. Да. Потом эти же криминальные люди продают вот этот соль, вот это, которую люди просто превращаются в животных. Да? У нас есть звонок телефонный. Добрый вечер. Говорите, вы в прямом эфире, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Борису Брилю. Добрый вечер. Меня зовут Юрий Кириллов. Я, можно сказать, ваш поклонник. Вот вашей передачи «Постоянный лидер». От вас узнал про доктора Бриля. И у меня вопрос. Я переболел ковидом. И вопрос в том, нужно ли вакцинироваться после болезни и через какой период? Благодарю. Здравствуйте, спасибо за вопрос. Очень насущный вопрос. По рекомендациям медицинским, Израиль, Америка, другие страны европейские, 4-6 месяцев от момента заболеваемости, от того, как выздоровел человек, если нету какого-то острого тяжелого течения постковидного заболевания. Поэтому 4-6 месяцев. Да, звоните, пожалуйста, в студию, еще есть время, телефон вы видите на экране, и это Вайбер тоже, звоните из оккупированного Крыма, если там вообще сложнее все, если есть возможность звонить, звоните. Я про побочки, не про побочки, а про последствия, да, уже более-менее понятно. Кстати, ты помнишь, я тогда у тебя спрашивал, говорит, невозможно понять, ну, на что это влияет в долгую, да, коронавирус. Сейчас есть какая-то статистика по видам заболеваний? Она очень обширная. На самом деле там от потери обоняния и вкуса навсегда. На тот период, пока есть коронавирус, насколько, через 5 лет узнаем, насколько, там, скажем, 5 лет или 10. Что времени же мы не можем сказать, навсегда это или не навсегда. То есть люди уже они переболевают? 1,5 года, которые не имеют вот извращения или неправильно, или вообще их не чувствуют. И там хоть коньяк пей, хоть соль, хоть что. Второе, это есть и нарушение детородной функции, как у мужчин, так и у женщин, при этом у мужчин чаще. Фатальное нарушение? Ну, пока, да, нарушение. Бесплодие? Да, да. Угу. Вот. Потом это похоже на множественный воспалительный синдром, когда человеку реально все болит, у него постоянно температура определенно, потеет ночью. Уже без вируса? Уже без вируса. Вот так вот, год человек вот так. Похоже на, есть такой MIS, множественный воспалительный синдром. На английском просто multiple inflammatory syndrome. Вот. И проблема со зрением, проблема с концентрацией. Так как коронавирус, он системное заболевание в конечном итоге. То есть он поражает каждую клетку? Он может поразить любую, атаковать любое место. Пищеварительные функции, психиатрических нарушений куча. И от самого коронавируса, и от паники, которая происходит, когда человек боится помереть. От страха хватая все подряд. От страха нахватав кучу лекарств, которыми потом неизвестно, что с этим делать. Но с антибиотиками разобрались в итоге врачи? Так это давно, что надо, здесь должно быть положено. Нету такого, что температура там 5 дней, надо срочно принимать антибиотик. Нет, надо смотреть лейкоциты, повышение, это воспаление. Бактериальный уже тогда, или прокальцитонин. Не надо до этого хватать. Не надо придумывать, что вот если 5 дней, если 10 дней температура, это не признак бактериального воспаления. Дидаймер не смотрится, по дидаймеру уже все знают, бактериальное или не бактериальное. Не смотрится по С-реактивному белку, бактериальное или не бактериальное. Нельзя трогать дексаметазон в ранних стадиях заболеваемости, потому что организм изначально борется сам. И дексаметазон снижает защитные функции нашего организма, снижает иммунитет. И если принимать от температуры, чтобы сбросить температуру, дексаметазон, это наоборот делает хуже и ухудшает течение, потому что, опуская иммунитет, мы просто можем сделать так, что вирус будет размножаться, реплицироваться гораздо больше и перевести это в тяжелую форму. Да, дексаметазон нужен, но только при снижении сатурации, при снижении количества дыхательных движений. Есть очень четкие параметры в мире, и им нужно следовать. В Украине можно снизить смертность не только от коронавируса, от любого заболевания, как только все будут делать по протоколу жесткой уголовной ответственности. Потому что у любого врача, грубо сказать, я в кавычках говорю, чтобы потом не докопались, кто же вам эту... Есть лицензия на убийство, это в кавычках говорится. Дав тот или иной препарат или не дав его, ты можешь убить человека. Поэтому к этому надо относиться и смотреть с дикой, очень внимательно под лупой уголовной ответственности.
Ты вообще страшного наговорил, в принципе, про последствия, да? На сердце я еще слышал. Сердце, сосуды. Но у меня вот появилось вот это звон в ушах, я тебе говорил, да? Который до сих пор не прошел до конца, да? Тремор какой-то определенный появился, да? Вот эти нервные окончания. Как-то это, вот это что за осложнение? Это неврологические поражения. Откуда они, почему они, еще никто не знает. Недостаточно еще времени. Какие-то от каких-то тромбозов, что-то произошло по другим причинам. Тяжело сказать. Ну, знаешь, есть такое ощущение, что просто, может, это еще дополнительно, что ты же говоришь про психическое, я говорю, что у меня нет психического расстройства, но, тем не менее, определенная тревожность, она осталась. И она меня ведет как раз делать прививки там, и так далее, потому что есть ощущение такое, может, оно обманчиво, что что-то все равно в организме сломалось, что несмотря на то, что вроде как все функции, слава богу, как говорят, но все равно что-то не так. Ну, конечно, это есть. И это есть не только у тебя, у многих, но у любого нормального человека, который болеет какой-то тяжелым заболеванием, с большим риском умереть. А там риск 6%, неважно, 7% умереть от тех, которые заболели. Это высокий риск. Это очень высокий. Для респираторного заболевания это дикий риск. Там рассказывают, вот онкология. Ну, онкология от чиха никто не заражается. Ну, страшно было, конечно. При том, что я переболел же никак. Ну, почти никак. Я формально болел 26 дней, ужас какой-то, 3 раза сдавал эти тесты, но потому что у меня ничего не было, ни температуры, ни, ну, может, Конечно, не было немножечко. Ну, 2-3 дня, а больше это все психосоматика в основном, страхи такие. А что будет? И ощущение, что в тебе действительно что-то сидит, и это что-то чуждое для организма абсолютно. Но это не обязательно психосоматика. Это может быть такие... Ты ощущаешь, ты же чувствуешь воспаление. В организме у тебя происходят процессы. У тебя бы звона в ушах не осталось. У тебя бы не осталось других нарушений. Надо относиться... И это тоже является... Психика – это часть организма человека. Ну да. Неврология – это часть. Это что же химический процесс? Конечно, да? Конечно. Это рецепторы. Но смотри, а что дальше? Вот... Пройдет ли у меня эти, вот вроде бы как маленькие симптомы, да, но неприятные? Я думаю, что да. Восстановится ли сон в полной мере, как положено? Или все-таки что-то останется? Вообще, можно ли полностью излечиться от коронавируса? Или это пока не... Я думаю, что вернется все-таки. Да? У тебя вопрос, опять же, к правильной терапии в данной ситуации. Возможно, к тому, что когда разрешать нормальные каннабиоиды... Ну, я до этого боюсь. Да нет, дай бог, чтобы это было. Потому что, кстати, у Украины есть все способы быть одной из таких с ее сельскохозяйственными возможностями. Передовых стран. Мы поставлять это можем, да. По всему миру. Это, для Канады это громадное количество бюджета, то что Канада, северная страна. Да? О, какие деньги. В Израиле это громадный бизнес сейчас строится. Именно это не вот теневой. Как их, да, теплицы, да? Да. А есть те, которые разделяют масло каннабиса на несколько составляющих. Это очень хорошие препараты. Даже готовят на конопляном масле, кстати, температура горения, может быть, зрители кто-то, если смотрит, если я не ошибаюсь, в районе 380 или 410 градусов. Это один из таких высоких показателей. Знаешь, качества масла. Меня однажды, я был давно-давно в командировке, еще в Пензенской области, в России, там сохранились хозяйства, которые занимаются промышленным каннабисом. Ну, то есть пенька, как когда-то там называли, да, это экологическая упаковка. Это очень хорошие волокна для веревок там, да? Да. Это вот такая вот, не как вот, ну, знаешь, да, как вот в ванной, как это называется? Губки. Как губка, да, такая. Да. Польша закупала, мне говорил там директор. И плюс, ну, там, правда, северный все-таки регион, там действительно никакого нет такого эффекта, да. Это не Чуйская долина. Но там, знаешь, единственное говорили, что когда комбайнер уборкой занимается, да, там все-таки у него настроение хорошее. А, еще, говорят, когда сильно перепить, типа, с вечера, ну, мы же знаем, как в России крестьянство колхозное питается, скажем так, и лечь спать в коноплю, то просыпаешься нормально. Это такие местные приколы. Но дело не в этом. Я про то, что это со всех сторон... Я носил одежду из конопли всю жизнь. Она очень крепкая, хорошая одежда. Да. Это также, ты знаешь, мир пошел по пути углеводорода. Пластик и так далее, это же углеводород. И углеводородная мафия победила коноплинную мафию, потому что на самом деле это очень качественный материал. Не только для этого, как ты сказал, это и одежда, и можно делать было упаковки. И вот, кстати, часть, и евразийская часть вообще, да, она была очень
очень большое количество конопли выращивала для промышленных целей именно. Ну, когда-то то, что мы сейчас называем Россией, Московия, да, она поставляла же... Что помнишь? Пенька для чего? Канаты. В мире развивалась торговля, флот, значит, мореплавание. Это бизнес, короче, развивался, да? А к бизнесу нужны канаты, они перетираются. Тогда не было вот этих искусственных, да? Да. И это было, значит, вот соболя и конопля, собственно. Да. Конопля очень большой бизнес был, громадный бизнес. А у нас здесь, как ты верно заметил, действительно климатические условия такие, что мы могли бы действительно стать поднять страну. Энергия недорогая такая. Да, по сравнению. Ну, допустим, вот в Канаде или... Ну, в Канаде я думаю, сумасшедше все дорого. Да, или в Израиле. В Израиле же выращивают. У нас электроэнергия стоит на раз в 10. При этом государство могло совершенно прозрачно контролировать это все, да? Ну, конечно, часть когда-то не уходила бы куда-то в тень, но когда ты что-то разрешаешь, если это легче контролировать, чем когда ты все запретишь. Сейчас подумают, что у нас передача про легализацию наркотиков. Нет, это не про никаких наркотиков, ну, да. Но, знаешь, проголосовало много людей, 187, что ли, депутатов из 424, но мало. Люди, понимаешь, все боятся вот эту бабку у телевизора, условную, такую ах вы гады. Да, ах вы гады, наркоманы и проститутки, да, понимаешь, вот эту бабушку у подъезда. И из-за этого депутаты безответственные, которые не хотят там у себя в регионе, скажут, ты что, гад, разрешил коноплю? Не, я все запретил, понимаешь? Вот. Это страшное дело, конечно, потому что надо же мыслить стратегически, но популизм иногда побеждает. Но вот... Акупунктура, кстати, один из вариантов. Знаете, очень много в природе есть. Я конвенциональный врач, я не за это, акупунктура, это иглоукалывание. Существует много вариантов лечения иглоукалывания, но не китайские варианты, я их слабее знаю, а есть в европейской школе. Доказательные. Доказательные. Вот есть это... преподавание в университетах в Америке, в Израиле употребляется, как опять же у людей с посттравматическими стрессовыми расстройствами, с неврологическими. Слушай, мне предлагали, наверное, я попробую. Попробуй, конечно. Вот, правда, есть, да. Кстати, есть такая система НАДО, это иглоукалывание, акупунктура в ухо. Она дает эффективность 80%. Вот видите, сколько интересного мы узнали, а все равно с Борей, сколько ни говоришь, все мало. Я вынужден закончить эту часть прямого эфира моего. Вы только не переключайтесь, потому что через 20 минут я буду здесь же в студии, а на месте Бориса Бриля, крутого врача, как я написал в Фейсбуке, будет крутой художник Андрей Ермоленко, фантастический тоже человек. А тебе, Борис, я вношу благодарность от крымстарского народа, от многих людей, которые воспользовались твоими советами и то, что мы вот рассказываем о твоем лекарстве, которое ты придумал, таком профилактическом, да, который сильно помогает. Он действительно помогает, мы это проверяли. Спасибо тебе большое, что ты всегда с нами. Спасибо большое, дорогой. До новых встреч. Не выключайте.